Реактивная система залпового огня «Партизан», минометы, автоматические гранатометы и стрелковое оружие. Из такого вооружения боевики так называемой ЛНР последние сутки обстреливали позиции наших военных. Наемник незаконных вооруженных формирований продолжает игнорировать Минские соглашения и режим прекращения огня, говорит спикер АТО в Луганской области Руслан Ткачук. На Луганщине за минувшие сутки из-за обстрелов террористов ранены 2 украинских солдат, 5 убиты. О 12:00 поблизу села Болотине Станично-Луганського району під час виконання службового завдання з розмінування місцевості підірвались на невстановленому вибуховому пристрої та загинули на місці події 5 військовослужбовців Збройних сил України.